спрашиваем по флоту, но опять вот такой играм. Вы заметите, что у меня 15 уровень не открылся, да. Это я просто не дотерпел чуть-чуть и пошел 14-й. Ну вы помните, я вам обещал, что я пройду 14-й. И вот, я пройду. Давайте наберем над этим видео 2 лайка и 2 комментария. Вы помните жука, того снеговика в прошлом. Вот так вот. И эти шипы мы помним. Ауч. Опа. Опа. Если не видать, что я что-то прошлое подаю, пишите в комментариях, если я вас не видаю. То есть, что это пишу. То есть, не пишу, а говорю. Я просто болтую, знаете. Я вот никак не могу собрать эту рыбку. Ну, вы помните, следующий уровень будет называться ворота и мост и босс. Вот я до 14 пройти с рыбкой, чтобы там мне показали. Вдруг будет концовка лучше, если мы все рыбки заберем. Опа. Блин. И вдруг я просто неправильно делаю. Вдруг там нельзя перепрыгнуть шарк, но его можно снизу перейти. Опа. Вот. В чем же секрет? Как консервный. Я понял, что консервный это все миссии выполняю. Походу. Я думаю так. Но я хочу миссию выполнять. Надо иду консервную собирать. А консервную я не знаю, как ту собрать. Еще ждать, пока эти перейдут. Опа. Опа, смог, наконец-то. Все, мы прошли. Ворота и мост. Смотрите. Ой, почему я двигаться не могу? Что это звук? Кто это? Ну, какой-то страшный. Ты какой-то страшный. Я боюсь. Это крокодил какой-то. Не змея. Я практически не помню, я практически не знаю, но мне напоминает на змею. Нет! Ладно,
точно кофе. Баночку кофе еще надо будет здесь собрать. Опа. Опа. Нет. Не вышло. Надо тут. Опа. Блин. Это был сам тяжелый. Я думаю, просто не пройти 2 уровня в одной хойке. Это вообще не будет. Какая-то стыда будет. Стыдно. Потому что я обещал, что я пройду эту игру в этом хойке. А обещание нужно сдерживать. Блин. Опа. Вот это невозможно. Ну, люди проходили. Еще музыка такая под бой. Всего-то 2 уровня пройти. Они оба тяжелые. Да. Блин, да это невозможно. Вот вообще, сколько нужно бегать? Я беру остановки. Нет. Не смог. Опа, я прошел наконец-то. Вау! И где ты подцепил это драконоподобное чудовище? Ты наконец выбрался, котенок. Эй, котик, ты знаешь его? Привет, я Жекоповая. Привет, меня зовут Уро.
Так ты вдруг котика ты мне не попадалась. Я потому, что я помогала другим. На самом деле я оставалась в заборе. Все эти коты предупреждала прохожих авантюристов о всяких опасностей. Понятно. Спасибо за помощь. Давай иди больше, котик. Но в самом деле этот забор больше не опасен. Потому я пожалуй, пойду я с вами куда вам там нужно. Так я смогу помочь еще большему количеству существ. И кто круче? Давай, котик. Стойте. Что-то не так? Ведь я чертовски крутая. Что? Опа. Сокровища. Стойте. Нам приходится заново этот уровень проходить. Пусть там мы должны мимо сферы пройти. Консервную надо забрать. Ну, хорошо, что мы теперь знаем. Как пройти. Блин. Какой. Что-то кажется, это не конец. Ну, это не концовка игры. Опа. Блин. А это замок? Ну давайте еще попытки попробуем. Все равно пытка не пытка. Надо же как-нибудь пройти. Просто... Нет. Ему достаточно, до меня коснуться, я погиб. А он что это всего понял, где только спрятаться, он не саму достанет, хоть за блоком, хоть не за блоком. Давно достанет. Его, конечно, вот не везде, конечно, пролазит. Ну, где-то это видно пролазит. Блин. А вот следующее видео мы узнаем. То есть шашка мы узнаем.
Уже. То есть в следующем видео мы узнаем, что будет дальше после этого. Эта игра не должна быть бесконечной. Ну-ка, дальше еще. Вау, где ты? Оп. Блин. Похоже, там то же самое будут. Блин. Еще давай. Сегодня я сегодня буду стараться. И сколько тут уровней будет идти? Вот это интересно. Я начал 16 минут этого видео. И сколько я? И когда оно исчезнет, я узнаю, сколько я смогу найти. Блин. Только пропускайте. Вы можете скачать футболку, потому что дальше я буду только с ним играть. Там все нужно получить. Ауч. А давайте обязательно вам надо показать. Вам нужно обязательно показать, как это делать. Ну и пусть уже не будет. Я постараюсь. А уже минуту попросила играть. Почти что секунды. Опа. Блин, трошки меня убил. Жалко. Жалко, жалко. Ничего забыл. У них нечего спрашивать. Ну ладно, давайте вот в следующем уроке все сделаем. И уже с новым скином. Давайте вот таким скином. То есть в следующей части пойдем. Ладно, все. Всем пока, с вами был Пафферблокин. Завтра я пройду на консерва на этот уровень. Я вам обещаю. То есть в следующем видео. Сегодня мы прошли всего один уровень. Я как обещал, мне стыдно. Что я не просто прошел один уровень с рыбкой. Всем пока, давайте наберем над этим роликом 2 лайка и 2 комментария. Я надеюсь, мы наберем 10 подписчиков. Это моя мечта.